Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаяне и добро пожаловать, bienvenue sur ma chaîne, на мой канал, где мы изучаем французский язык. Сегодня у нас рубрика «Разбор интервью», и в Телеграме, как многие из вас знают, я сделала закрепленный пост. Теперь вы можете там оставлять тех персонажей, интервью которых вы хотели бы, чтобы мы разбирали, соседи, интервью которых вы хотели бы, чтобы мы разбирали, и также литературные произведения для рубрики «Читаем вместе». То есть в этом закрепленном сообщении вы можете оставлять свои комментарии, я обязательно их прочту. И вот как раз таки в этих комментариях неоднократно повторилось имя нашего персонажа, французского футболиста алжирского происхождения Зинедин Зидана. Зинедина Зидана, по-русски скажем так. Я вообще, если честно, не особо любитель футбола, но имя Зинедин Зидан как бы сложно не знать. Кому-то он запомнился как отличный игрок, кому-то как замечательный тренер, кому-то как игрок французской команды, который ударил головой во время финала чемпионата мира или Европы, уже не помню, да, итальянского игрока. В общем, но это имя все-таки на слуху, думаю, если не у всех, то практически у всех. Перед тем, как прослушать отрывок интервью с ним, должна сказать, что я просмотрела, как всегда, несколько разных отрывков интервью с его участием, и должна сказать, что, ну скажем так, у меня сложилось впечатление, что ему как-то не очень привычно давать интервью, потому что, когда он отвечает, у него достаточно скованная речь, скажем так. Но вы поймете, что я имею в виду. Но я выбрала отрывок, который мне показался интересным. Потом с вами, кстати, заодно и обсудим в комментариях. Давайте, как всегда, прослушаем сам отрывок, потом поэтапно его разберем. Поехали. Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui dans le regard des autres qui vous aiment? Vous êtes un des Français les plus populaires. Oui, c'est vrai que c'est ça me touche énormément, et tous ces messages de sympathie. J'ai été très soutenu durant ma carrière, donc oui, je dirais que j'ai beaucoup de chance, quoi. J'ai beaucoup de chance, j'en profite. Et c'est pour ça que, en même temps, ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que ne jamais m'être pris pour un autre. Parce que très souvent, quand vous avez la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, que vous êtes grand, que vous êtes riche, vous y croyez souvent. Vous pouvez y croire et changer. Et en fait, ce qui a fait ma force, c'est que justement, je n'ai pas changé. J'ai toujours eu, je dirais, l'appui et le soutien des gens. Et en fait, je suis content parce qu'aujourd'hui encore, je pense que j'ai pas changé, enfin disons que j'ai pas changé envers tous ces gens que je croise dans la rue. Vous ne vous prendrez jamais pour Zinedine Zidane. Hein? Ouais. Et alors, signe de la gloire, Zinedine Zidane, Djamel a déclaré, je le cite, si j'ai un fils, je l'appelle Zizou, si j'ai une fille, je l'appelle Zizou, elle se démerde. Oui, et je me souviens très bien parce qu'en fait j'étais justement allé le voir à un spectacle, ici à Paris même, et en fait, il m'avait fait monter sur scène. Et en fait, il me l'avait dit, pour la première fois, il me l'avait dit à ce moment-là. Donc bien sûr, toute la salle enfin, rigolait. Et moi, j'étais un peu mal à l'aise parce qu'en fait, il me faisait... 2-3 fois, il a fait des blagues aussi sur moi. Mais c'était assez rigolo. Ouais. Merci infiniment, Zinedine Zidane. Ну, вот такой фрагмент. У него как бы две части. Одна первая более длинная, вторая покороче, посмешнее. Начнем с первого вопроса. Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui dans le regard des autres qui vous aiment? Vous êtes un des Français les plus populaires. Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui? Что вас затрагивает, задевает le plus encore aujourd'hui? Больше всего на сегодняшний день. Тут глагол toucher, то есть задевает не в плане, что не нравится, да, не в отрицательном значении, а вот touche затрагивает, touche в значении трогает, да. Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui? Dans le regard des autres qui vous aiment, vous êtes un des Français les plus populaires. Dans le regard des autres, в взгляде других людей, по представлениям других людей, qui vous aiment, кто вас любит, vous êtes un des Français les plus populaires. Вы один из самых популярных французов.
Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui dans le regard des autres qui vous aiment? Vous êtes un des Français les plus populaires. Oui, oui, c'est vrai que c'est ça me touche énormément. Oui, c'est vrai que c'est ça, ça me touche énormément. Да, это правда, c'est ça, ça me touche énormément. Это то, что меня больше всего трогает. Tous ces messages de sympathie, j'ai été très soutenu durant ma carrière. Donc. Tous ces messages de sympathie, j'étais très soutenue durant ma carrière. Все эти сообщения с добрыми словами, oui, les messages de sympathie, j'étais très soutenue durant ma carrière. И меня очень поддерживали на протяжении всей моей карьеры. Тут же обратите внимание, être soutenu, быть поддерживаемым, да, j'étais soutenu. А в русском мы говорим меня поддерживали, да. Donc, j'étais très soutenue durant ma carrière. Tous ces messages de sympathie, j'ai été très soutenu durant ma carrière. Donc, oui, je dirais que j'ai beaucoup de chance, quoi. J'ai beaucoup de chance, j'en profite. Donc, oui, je dirais que j'ai beaucoup de chance, quoi. И да, я бы сказал, что у меня действительно, мне повезло. Avoir de la chance, напоминаю, это иметь везение. Да? J'ai beaucoup de chance, quoi. Да, вы знаете, что quoi, мы уже много раз слышали это в интервью, особенно. Это слово, которое не переводится никак. Не, ну, что сказать, да. Мне повезло, j'ai beaucoup de chance, et j'en profite. Мне очень повезло, et j'en profite, и я этим пользуюсь. Если что, profiter de quelque chose, это воспользоваться чем-то, что не физическое, да, потому что когда мы чем-то пользуемся физическим, это utiliser или se servir. J'utilise le téléphone, mais je profite de la chance, je profite de l'occasion. Я пользуюсь удачей, я пользуюсь случаем, да. Ну и он тут говорит, j'ai beaucoup de chance, у меня есть везение, et j'en profite, и я этим пользуюсь, им пользуюсь. Oui, je dirais que j'ai beaucoup de chance, quoi. J'ai beaucoup de chance, j'en profite. Et c'est pour ça que, en même temps, ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que ne jamais m'être pris pour un autre. Parce que très souvent, quand vous avez la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, que vous êtes grand, que vous êtes riche, vous y croyez souvent. Vrai. Итак, вот, нам нужно понять всю его мысль, да, вот что он говорит. Donc, j'en profite, et c'est pour ça que, en même temps, и поэтому, вот почему одновременно, дальше он запинается, ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que, comment je me suis comportée sur le terrain, c'est-à-dire que, что я хочу сказать, это у меня впечатление такое, что вот как я себя вел на поле, sur le terrain, comment je me suis comporté sur le terrain, se comporter, это себя вести, да? Comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que, ну, то есть я хочу сказать, дальше он чуть-чуть запинается опять, давайте еще раз прослушаем. Ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que ne jamais m'être pris pour un autre, parce que très souvent, quand vous avez la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, que vous êtes grand, que vous êtes riche, vous y croyez souvent. Итак, c'est-à-dire que, и дальше у него чуть-чуть проглатывается начало фразы, но я придумаю ее вот тут вот. Например, je suis content de ne jamais m'être pris pour un autre. Мы очень четко тут услышим jamais m'être pris pour un autre. Никогда не принимал себя за другого, не выставлял себя за другого. Но поскольку начало фразы у него отсутствует или он его заживал, пусть будет так. Je suis content de ne jamais m'être pris pour un autre. Parce que très souvent, quand vous avez de la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, vous êtes grand, vous êtes riche, vous y croyez souvent. Я никогда не принимал себя за кого-то другого, ну то есть не зазнавался, наверное, скажем так. Parce que très souvent, потому что очень часто, quand vous avez de la gloire, когда вы имеете славу,
Quand on vous dit que vous êtes beau, когда вам говорят постоянно, что вы красивый, que vous êtes grand, что вы великий, que vous êtes riche, что вы богатый, vous y croyez souvent. Вы и правда в это начинаете часто верить. Oui? Вот его мысль. Он просто хочет сказать, и tout simplement, il veut dire qu'il est resté lui-même, что он остался самим собой, il ne se la pète pas, oui? Он не выпендривается, oui? Il est resté la personne normale, tout simplement. Еще раз прослушаем. Ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que ne jamais m'être pris pour un autre. Parce que très souvent, quand vous avez la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, que vous êtes grand, que vous êtes riche, vous y croyez souvent. Vous pouvez y croire et changer. Et en fait, ce qui a fait ma force, c'est que justement, je n'ai pas changé. Donc, vous pouvez y croire et changer. Вы можете в это поверить и поменяться. Vous pouvez y croire et changer. Обратите внимание, вот просто запомните, если вы говорите «я в это верю», нужно в это верить, с глаголом «верить», donc il faut y croire, j'y crois, я в это верю, не crois pas, не верь в это, да? У вас вот это «это» с глаголом «croire», это заменится на «y», oui? Donc vous pouvez y croire et changer, вы можете в это поверить и измениться. Опять тоже хороший глагол. Это путаница русскоговорящих людей. Changer означает измениться. Se changer, местоименный глагол, означает переодеться. Поэтому не путайте. Если вы хотите сказать, что я изменился, вы скажете j'ai changé. Если вы хотите сказать я переоделся, вы скажете je me suis changé. Ok? Donc, vous pouvez y croire et changer. Vous êtes grand, vous êtes riche, vous y croyez souvent, vous pouvez y croire et changer. Et en fait, ce qui a fait ma force, c'est que justement, je n'ai pas changé. Et en fait, ce qui a fait ma force, и вообще по факту, в чем моя сила, вот скажем так, c'est que justement, j'ai pas changé. Она как раз таки в том, что я не изменился. Et changer. Et en fait, ce qui a fait ma force, c'est que justement, je n'ai pas changé. J'ai toujours eu, je dirais, l'appui et le soutien des gens. Et en fait, je suis content parce qu'aujourd'hui encore, je pense que je n'ai pas changé. J'ai toujours eu, je dirais, l'appui et le soutien des gens. У меня всегда была, je dirais, я бы сказал, l'appui et le soutien, это поддержка и поддержка, это синонимы. L'appui et le soutien des gens, людей. Et en fait, je suis content parce qu'aujourd'hui encore, je pense que j'ai pas changé. И, в общем, я доволен, потому что и по сей день я думаю, что я не изменился. J'ai toujours eu, je dirais, l'appui et le soutien des gens. Et en fait, je suis content parce qu'aujourd'hui encore, je pense que j'ai pas changé, enfin disons que j'ai pas changé envers tous ces gens que je croise dans la rue. J'ai pas changé envers tous ces gens que je croise dans la rue. Я не изменился по отношению по отношению tous ces gens, ко всем этим людям, по отношению к людям, que je croise dans la rue, с которыми я пересекаюсь на улице. Voilà. И журналист тут добавляет. Disons que j'ai pas changé envers tous ces gens que je croise dans la rue. Vous ne vous prendrez jamais pour Zinedine Zidane. Hein? Vous ne vous prendrez jamais pour Zinedine Zidane. Вы себя никогда не возомните Зинедином Зиданом. Se prendre pour quelqu'un. Это выражение означает принимать себя за кого-то, возомнить из себя кого-то. Pour qui tu te prends? Да кого ты из себя возомнил? Il se prend pour Dieu. Он из себя Бога возомнил. Да? Donc, vous ne vous prendrez jamais pour Zinedine Zidane. Вы никогда себя не возомните, не примите себя за Зиндина Зидана. Ну, так отшутился журналист. И продолжение, следующий вопрос журналиста. Et alors, signe de la gloire, Zinedine Zidane, Jamel a déclaré, je le cite, si j'ai un fils, je l'appelle Zizou, si j'ai une fille, je l'appelle Zizou, elle se démerde. Alors, signe de gloire, Zinedine Zidane, Jamel a déclaré, je le cite,
Итак, знаком славы, signe de gloire, Зинедин Зидан, Джамель a déclaré, Джамель заявил. Ну, тут он имеет в виду, конечно, Джамель Дебуз. Джамель Дебуза – это французский актер, комик. Думаю, что вы знаете его. Итак, вот некоторым символом вашей славы можно считать то, что заявил Джамель Дебуз. Je le cite. Я цитирую следующее. Si j'ai un fils, je l'appelle Zizou. Если у меня будет сын, я назову его Zizou. Si j'ai une fille, je l'appelle Zizou. Et elle se démerde. Если у меня будет дочка, я ее тоже назову Зизу, и пусть выгребает сама. Но опять же таки, выражение se démerder, думаю, вы узнаете слово merde в глаголе se démerder. Это сленговый глагол, и это означает, пусть расхлебывает как-то эту кашу сама. Да? Я все равно назову ее Зизу, вот, и пусть разбирается сама. Если у вас есть какой-то более... Сложно переводить шутки, да? Если можете подобрать более смешной эквивалент, как перевести глагол se démerder, mais c'est la même chose que se débrouiller, да? Разбираться. Да? Пусть разбирается в этом, с этим всем сама. Вот. Ваш перевод можете предложить в комментариях. Et alors, signe de la gloire, Zinedine Zidane, Jamel a déclaré, je le cite, si j'ai un fils, je l'appelle Zizou, si j'ai une fille, je l'appelle Zizou, elle se démerde. Oui, et je me souviens très bien, parce qu'en fait, j'étais justement allé le voir à un spectacle, ici à Paris même, et en fait, il m'avait fait monter sur scène. Oui, et je m'en souviens très bien parce qu'en fait, j'étais justement allée voir un spectacle ici à Paris même et en fait, il m'avait fait monter sur scène. Да, я вот об этом хорошо помню, je m'en souviens très bien parce qu'en fait, потому что, в общем, j'étais justement allée voir un spectacle ici à Paris même. Я вот когда-то пошел на спектакль. J'étais allée voir. Aller voir – это пойти посмотреть. И он употребляет тут plus que parfait. Вот в этой истории, которую он сейчас рассказывает, он употребляет plus que parfait. Вот когда-то давно, он имеет в виду, да, я пошел посмотреть un spectacle ici, à Paris même. Спектакль вот как раз-таки в Париже. Et en fait, il m'avait fait monter sur scène. И, в общем, Джамель, он меня заставил подняться на сцену. И опять же, faire monter – заставить подняться – он говорит «il m'avait fait monter», он употребляет опять время plus que parfait, давнее, прошлое, да? Еще раз прослушаем. Oui, et je me souviens très bien parce qu'en fait j'étais justement allé le voir à un spectacle ici à Paris même et en fait il m'avait fait monter sur scène et en fait il me l'avait dit pour la première fois, il me l'avait dit à ce moment-là, donc bien. И en fait, il me l'avait dit. Ну и в общем, он мне вот это сказал, эту же фразу. En fait, il me l'avait dit. Опять plus que parfait, да? Pour la première fois, il me l'avait dit en ce moment-là. И вот впервые он мне вот это сказал в тот момент, в тот вечер, да, когда заставил меня подняться на сцену. Et en fait, il me l'avait dit, pour la première fois, il me l'avait dit à ce moment-là. Donc bien sûr, toute la salle... enfin rigoler et moi j'étais un peu mal à l'aise parce qu'en fait il me faisait 2-3 fois il a fait des blagues aussi sur moi, mais c'était assez rigolo, ouais. Donc bien sûr toute la salle enfin rigolait. Ну и конечно весь зал, тут он запнулся, подумал, говорит, rigolait, смеялся, веселился. Et moi j'étais un peu mal à l'aise. А мне было немного некомфортно. Выражение «être mal à l'aise» означает чувствовать себя дискомфортно, а вот противоположная фраза – это «être à l'aise», чувствовать себя хорошо, комфортно. Donc, moi, j'étais un peu mal à l'aise parce qu'en fait, il me faisait... А мне было немного дискомфортно, потому что, в общем, он сделал 2 ou 3 fois, il a fait des blagues aussi sur moi. 2 или 3 раза он также сделал шутки, a fait des blagues, подшутил sur moi, надо мной, про меня пошутил, oui. Et c'était assez rigolo. Ну, это было достаточно забавно. Rigolo, c'est la même chose que drôle, amusant. Oui, c'était assez rigolo. Вот. Ну, из выражений тут как бы интересно être à l'aise, être mal à l'aise. Давайте еще раз переслушаем. La salle
Enfin, rigoler. Et moi, j'étais un peu mal à l'aise parce qu'en fait, il me faisait... 2-3 fois, il a fait des blagues aussi sur moi. Voilà. Mais c'était assez rigolo. Ouais. Merci infiniment, Zinedine Zidane. Merci infiniment, Зинедин Зидан. Огромное спасибо, Зинедин Зидан. Вот на этом наш отрывок, разбор заканчивается. Ну, конечно, стоит сказать, вы сами слышите, что ему сложно даются сложно подчиненные предложения, он очень много запинается, переделывает фразу, ну и из слов паразитов у него встречается en fait, который у него повсюду, да, ну, это не только у него, это слово паразит сейчас у многих франкофонов, без en fait никак не обойтись. Давайте еще раз полностью просмотрим этот отрывок, а потом разберем интересные моменты лексические. Поехали. Qu'est-ce qui vous touche le plus encore aujourd'hui dans le regard des autres qui vous aiment? Vous êtes un des Français les plus populaires. Oui, c'est vrai que ça me touche énormément. Et tous ces messages de sympathie, j'ai été très soutenu durant ma carrière. Donc oui, je dirais que j'ai beaucoup de chance, quoi. J'ai beaucoup de chance, j'en profite. Et c'est pour ça que, en même temps, ce que je veux dire, c'est que j'ai l'impression que comment je me suis comporté sur le terrain, c'est-à-dire que ne jamais m'être pris pour un autre, parce que très souvent, quand vous avez la gloire, quand on vous dit que vous êtes beau, que vous êtes grand, que vous êtes riche, vous y croyez souvent. Vous pouvez y croire, échanger. Et en fait, ce qui a fait ma force, c'est que justement, je n'ai pas changé. J'ai toujours eu, je dirais, l'appui et le soutien des gens. Et en fait, je suis content parce qu'aujourd'hui encore, je pense que j'ai pas changé. Enfin, disons que j'ai pas changé envers tous ces gens que je crois dans la rue. Vous ne vous prendrez jamais pour Zinedine Zidane. Hein? Ouais. Et alors, signe de la gloire, Zinedine Zidane, Djamel a déclaré, je le cite, si j'ai un fils, je l'appelle Zizou, si j'ai une fille, je l'appelle Zizou, elle se démerde. Oui, et je me souviens très bien parce qu'en fait j'étais justement allé le voir à un spectacle, ici à Paris même, et en fait il m'avait fait monter sur scène. Et en fait il me l'avait dit, pour la première fois il me l'avait dit à ce moment-là. Donc bien sûr, toute la salle... enfin rigoler, et moi j'étais un peu mal à l'aise parce qu'en fait il me faisait 2-3 fois il a fait des blagues aussi sur moi, mais c'était assez rigolo. Ouais. Merci infiniment, Zinedine Zidane. Итак, надеюсь, сейчас, прослушав это второй раз, вам стало уже абсолютно все понятно. Из лексики давайте возьмем пару интересных выражений, которые тут встретились. Если что, avoir de la chance, напоминаю, это иметь удачу. J'ai de la chance, мне повезло. Je n'ai pas de chance, мне не везет. Также глагол se comporter, вести себя. Comment je me suis comporté sur le terrain, как я себя вел в течение всей моей карьеры на поле, comment je me suis comporté sur le terrain. Также выражение ce qui fait ma force, то, что, в чем я силен. C'est ce qui fait ma force, это то, что, в чем моя сила. С глаголом changer, надеюсь, мы разобрались, да, changer это измениться, а se changer переодеться. Tu peux y croire, ты можешь в это поверить. Je n'y crois pas, я в это не верю. Да, вот запомните croire и y вместе с ним. L'appui и le soutien – это синонимы слова поддержка. Appuyer, soutenir – это глаголы, поддержать. Также глагол se démerder, сленговый глагол, который означает выгребать самому свои проблемы. Être à l'aise, être mal à l'aise, чувствовать себя комфортно, чувствовать себя дискомфортно. La gloire – это слава, но если вы вдруг этого не знали. Ну и выражение se prendre pour quelqu'un, возомнить из себя кого-то, pour qui tu te prends, да, кого ты из себя возомнил. Вот по части лексики. Мы тут еще встретили plus que parfait, дальнее прошлое время. Зиндин употребил его, чтобы отнести нас
к дальнему прошлому, когда вот он был когда-то на концерте, на выступлении Джамель Деббуза, и вот произошел такой интересный, курьезный случай. Да, стоит признать то, что с связностью речи тут у него явные проблемы. Если хотите, можете прослушать все интервью, я оставлю на него ссылку в описании под видео. Но, тем не менее, мне понравился Зинедин Зидан, хоть он не совсем четко излагал свои мысли, но при этом мне он действительно показался скромнягой. Хочется верить, что il n'a pas changé vraiment, что он и правда не изменился, что он вот такой вот без звездной болезни, к нему можно подойти на улице, и он с радостью сфотографируется и даст автограф. Вот это, кстати, уже было в самом конце интервью, буквально концовка, я просмотрела его полностью, и у меня в какой-то момент я даже подумала, а может быть французский не его родной язык, но потом начала перечитывать его биографию, хоть он и алжирец из Кабили, он Кабил, он об этом часто говорит. Если что, в Алжире есть отдельный регион, где живут кабилы, это как бы вид, народность от берберов, и у них там свой язык, свой алфавит. В общем, я думала, может быть, он говорит на арабском и на кабильском, и французский его третий иностранный, но он уже родился во Франции, то есть, по идее, французский его родной язык. И на самом деле я не нашла его интервью ни на арабском, ни на берберском языке. Поэтому, скорее всего, он на них не говорит, может быть, он их понимает. Так что, да, французский его родной язык, Зинедин также говорит по-испански, потому что, как, наверное, многие из вас знают, он был тренером Реал Мадрида и долгое время жил в Испании, так что по-испански он говорит тоже достаточно неплохо. Вот. Но это все, что я знаю о лингвистических познаниях Зинедина Зидана. Если вам есть что добавить, обязательно пишите об этом в комментариях, пишите ваши впечатления. Все спонсоры канала, вы, как и раньше, получите транскрипцию с вынесенной лексикой в нашем закрытом сообществе. Спасибо большое всем за лайки и комментарии. Ну и подписывайтесь на мои социальные сети, Инстаграм и Телеграм. Там тоже происходит много чего интересного. До новых встреч на моем канале. И спасибо. Merci beaucoup. Au revoir.